Вітаю всех глядачів телеканала Херсон+. Сегодня у нас в гостях Андрей Ткаченко, керівник инициативной группы объединения «Самопомощь» в городе Херсон. И він же ж, э, член Громадской Рады при Херсонском местном голове. Сегодня э, одна из самых обсуждаемых э, тем среди э, актива Херсона, да, среди политически активных жителей города, это принятие городского бюджета. Вот уже несколько недель эта тема не сходит со страниц в Фейсбуке, и я знаю, что вы вчера были свидетелем этого обсуждения вживую. Расскажите немножко об этом. Да, действительно. 20 февраля состоится сессия городского совета, на которой планируется принять городской бюджет на 2015 год. Городской бюджет ⁇ это главный финансовый документ нашего города, по которому город будет жить на протяжении целого года. На протяжении года будем жить мы с вами, херсонцы. И, естественно, нам бы очень хотелось, чтобы этот бюджет соответствовал реалиям времени, предусмотрел все расходы, которые касаются жизнедеятельности города, они были эффективными, использование этих средств было эффективно. Поэтому, естественно, что на этот процесс обратили внимание общественники в первую очередь, а потом уже инициировали проведение и круглого стола с участием и экспертов и простых, но не безразличных наших граждан. Действительно, насколько я понимаю, городской бюджет по сравнению с прошлым годом сильно перекроили. В лучшую сторону или в худшую? Вот как на первый взгляд? Стоит отметить, что в связи с изменениями в бюджетный кодекс страны, да, действительно были внесены некоторые изменения. Бюджет немножко увеличился, мы рассчитывали, что увеличение будет более существенно, но, к сожалению, это состоялось в рамках порядка 130 миллионов, при учете того, что бюджет города составляет 1,3 миллиарда гривен. Поэтому внесены существенные изменения в формирование доходной части этого документа, потому что изменились налогообложения, изменилось, изменились ставки этих налогов, введены новые налоги, необходимо принимать городским советом новые ставки, внедрять их в жизнь именно в городе Херсоне. поэтому существенно изменилась процесс формирования доходной части. Также, естественно, изменилась и расходная часть. И еще раз хочу отметить, что очень бы хотелось, чтобы эта расходная часть действительно соответствовала тем реалиям времени, которые есть на сегодняшний день. да, То есть вы знаете, какая у нас обстановка в стране – это раз. Во-вторых, город Херсон – это областной центр территории, которая находится в пограничной зоне на сегодняшний день. Очень много наших участников пребывает и в зоне проведения антитеррористической операции. Необходимо как-то нацелить с учетом вот этих вот реалий, которые есть. Поэтому, да, действительно, бюджет изменился. Не готов сказать, насколько он сильно перекроился по сравнению с прошлым годом, да? но хочу с уверенностью сказать, что в этом году, благодаря общественникам, проект бюджета впервые, наверное, в истории города рассматривается и обговаривается в таком формате. То есть раньше бюджет формировался в каком-то тесном кругу, департамент финансов, представители исполкома, руководитель, заместители. На сегодняшний день этот формат стал гораздо шире. Был создан Общественный совет при городском голове. В Общественном совете был сформирован бюджетный комитет. Члены бюджетного комитета уже, да, действительно, на протяжении двух недель рассматривают статьи и дохода и расхода, задают определенные вопросы и руководителю города, его заместителям, директорам департамента, начальникам управления с целью пояснить, а что же за суммы такие интересные уходят на какие-то нужды. Потому что суммы действительно интересные, они какие-то общие, а когда начинают вникать уже в частности, то власть какие-то довольно интересные вопросы. И мы задаем вопрос, да, почему, зачем мы тратим деньги на то, что в принципе на сегодняшний день не надо делать. Смотрите, городская власть и вот конкретно первый зам городского головы Игорь Пастух проводил на прошлой неделе пресс-конференцию, презентовал бюджет и называл некоторые цифры, которые, в принципе, жителю города ну, достаточно приятно слушать. Это увеличение расходов на ремонт дорог, увеличение расходов на уборку города, то есть на озеленение, на вывоз мусора. То есть это все направлено на э, то, чтобы город стал красивее, чище, удобнее для проживания. Э, давайте перейдем к конкретным цифрам. Э, какие вот у вас замечания по э, проекту бюджета? Бюджетный комитет общественного совета проработал эти вопросы. Вчера было заседание круглого стола, которое было инициировано именно нашим общественным советом. На него были приглашены члены бюджетного комитета общественного совета, были приглашены представители исполкома, а также эксперты. Это те люди, которые так или иначе на сегодняшний день или раньше сталкивались с формированием бюджета, зная, что такое, могут задать какие-то конкретные вопросы или наоборот помочь в его формировании. Очень приятно, что вчера Кроме этого обозначенного круга лиц, который планировался, присутствовало очень много представителей именно небезразличных горожан. Я не готов сказать, насколько они разбираются в самом процессе формирования этого бюджета, но им было очень интересно послушать, так как мы подготовились к этому мероприятию вчера, были обозначены блоки вопросов, и на вчерашнее заседание круглого стола было вынесено порядка 7-8 вопросов с конкретными обсуждениями. Были озвучены конкретные цифры, были определенные докладчики докладчики доложили ситуацию которую они видят задали вопрос представителям власти они ответили ответили на вопросы вопросов было таких несколько ну например с первого вопроса мы начали это выделение более 1 миллиона гривен как было анонсировано для выплаты содержания на обеды и пайки для участников войны для ветерана войны. Как впоследствии выяснилось, эта сумма оказалась не для ветерана войны, а для участников боевых действий. Опять же таки, вопрос стал о том, почему выделяются средства именно на пайки и обеды. Почему мы не можем эти деньги выделить в качестве материальной поддержки адресной? Зачем придумать какую-то странную коррупционную схему, где можно эти деньги украсть из города? Мы вышли с таким предложением, что оставить да, эту сумму, но выдавать это не в виде пайков, непонятно где они будут покупаться, по каким суммам, чтобы потом никакие возникали вопросы. Вот есть адресная помощь, пожалуйста, мы готовы поддержать этих людей, они заслужили. Причем хочу отметить такой вопрос о том, что, чтобы мы понимали, да, граждане, бюджет города это не деньги из полкома, это не деньги городского головы или его заместителей. Это деньги территориальной общины, это деньги наши с вами херсонцы. А по привычке мы как-то их ассоциируем с тем, что ну, это же деньги там, из полкома. Поэтому мы предложили, когда будем поздравлять этих людей с какими-то праздниками, тогда адрес нам помощь придет, то было бы, наверное, целесообразно еще и вручать, наверное, какие-то поздравительные открытки, в которых можно было подписаться от благодарных жителей Херсона. Они, как обычно, подписываются от местного головы, або от депутатов. Да, это, наверное, не совсем корректно вопросы это и целесообразность содержания городской газеты со штатом 9 человек и бюджетом 700 тысяч гривен насколько это целесообразно на сегодняшний день как бы непонятно это и покупка катера за 3 миллиона 800 тысяч гривен тоже необоснованно никто ничего объяснить не смог это и какие-то э, траты на управление Эстетики и внешней рекламы тоже на сегодняшний день не соответствуют реалиям. Лично я был докладчиком по вопросу выделения коммунальному предприятию гарантия из бюджета денег в сумме 1 миллион гривен на содержание нашего зооуголка в гидропарке. Вот. Когда мы этот вопрос рассматривали, возникли как бы определенные моменты: на содержание зооуголка, на содержание гидропарка и на Решение проблемы с бездомными животными город решил выделить 2 миллиона 900 тысяч гривен. Но а как-то они были странно распределены. Так, на решение проблемы с бездомными животными выделяется 300 тысяч гривен, а на зооуголок выделяется 1 миллион гривен. Ну, какое-то чувствуется диссонанс, да, если в зооуголке находится 46 животных, из них 18 витамских с, с, свинок. И на них выделяют 1 миллион гривен, а для решения проблемы с бездомными животными, которые уже действительно всех достало в городе, и количество таких бездомных животных по разным подсчетам насчитывается от 5 до 14 тысяч особей, выделяется всего-навсего 300 тысяч гривен. Этот вопрос был первым, и в дальнейшем, когда мы разбирались, выяснился еще один интересный факт. Оказывается, в зоуголке с сентября прошлого года помощь оказывает этим животным благотворительный фонд имени Лоренса Энтони. Вот этот благотворительный фонд заключил договор с городским советом, получил право на обслуживания этого уголка, даже не получил права, а взял на себя обязанность содержать этих животных. Эти животные были изъяты у коммунального предприятия гарантия и переданы на пожизненное содержание для этого благотворительного фонда. А в бюджете предусмотрено выделение на кормление этих же животных 1 миллион гривен. Вот вопрос, кто и зачем предусмотрел в бюджете выделение 1 миллион гривен на кормление животных, которые еще с сентября прошлого года находятся в ведении благотворительного фонда и которые их обслуживают. Вы как член общественного совета при городском голове и как участник этого круглого стола, вот вы назвали достаточно много вопросов таких, даже в какой-то мере риторических. Вы получили ответы на эти вопросы? Да, мы получили ответы на эти вопросы. Самое интересное, что докладчики от горисполкома во многих вопросах с нами согласились полностью, в некоторых вопросах частично согласились, поэтому мы приняли решение. Там, где вопросы были поддержаны и мы получили согласие, мы несем свои предложения в изменения в проект. Там, где вопросы были поддержаны частично, мы их доработаем. Будет проведено еще одно заседание бюджетного комитета, потом будет проведено заседание общественного совета, на нем будут выставлены наши предложения, общественный совет проголосует и до 17 февраля мы внесем свои предложения. Дело в том, что 17 февраля на 13.00 анонсировано общественное слушание по городскому бюджету, а уже на 15.00 будет проведено заседание Координационного совета Херсонского городского совета. То есть есть фактически два часа времени для общественных слушаний. Но я считаю, это очень мало, поэтому очень хорошо, что общественность подключилась гораздо раньше и была возможность подготовиться к этому. Не получится ли так, что вот, э, на общественные слушания э, по повышению цен на проезд на транспорт Приехали в основном заинтересованные лица, перевозчики, работники этих перевозчиков, работники э, троллейбусного депо. И, в общем-то, они и проголосовали за то, чтобы повысить э, стоимость проезда в общественном транспорте. Не получится ли так, что на общественный совет придут, опять же таки, только заинтересованные, э, чтобы, э, опять же, проголосовать, ну, есть люди, которые с тех миллионов, которые вы назвали, Работу получают, зарплату получают, и им интересно это. Да, мы не исключаем такого, и в плане заинтересованных я считаю, что на сегодняшний день каждый херсонец должен быть заинтересован в участии и рассмотрение этого проекта. Потому что, я еще раз повторюсь, это деньги наши с вами, это деньги города, и нам решать, как их мы будем использовать и на какие нужны. Поэтому, естественно, было бы эффективно проведение таких общественных слушаний, если бы народ подключился. И мы, кстати, увидели, что народ с удовольствием идет и готов послушать, задавать вопросы. Это показал вот формат проведения круглого стола, где было рассчитано на узкий какой-то круг лиц. Нам пришлось даже изменить его формат. Мы переместились в большой зал горы исполкома, потому что людей пришло достаточно много. Я надеюсь, что к 17 февраля мы сможем собрать еще больше людей. И по этому поводу я хотел бы обратиться к нашим жителям города Херсона. 17 февраля состоятся общественные слушания в городском совете. Они анонсированы на 13.00 в Большом зале. Я хотел бы пригласить всех херсонцев на эти общественные слушания, но есть маленький нюанс. Естественно, в городе есть эксперты, которые, да, знают, что такое бюджет, есть экономическое образование или сталкивались как-то с формированием этого бюджета. Есть люди, которые не совсем владеют ситуацией, но хотели бы в этом разобраться. 2 февраля была открыта общественная приемная, общественная организация объединения «Самопомощь», руководителем которой я являюсь на сегодняшний день. И мы предлагаем всем желающим, не безразличным жителям города Херсона, прийти к нам в приемную. Наши юристы сядут, разберутся, рассказывают что такое бюджет, что такое доходная часть, что такое расходная часть, покажем на какие нужды планируются, планируются выдатки из этого бюджета, и, возможно, граждане смогут внести свои предложения, мы их обобщим сформулируем и на 17 число, чтобы не растягивать это по времени, потому что, я как еще раз говорю, на это время будет только 2 часа. Мы должны будем внести эти предложения и очень хотелось бы, чтобы эти предложения были услышаны на координационном совете, и все предложения были учтены. Поэтому да, мы приглашаем, во-первых, всех херсонцев, которые болеют за город, которые хотят что-то изменять, которые хотят участвовать в процессе общественной жизни и деятельности города, во-первых, на слушание, во-вторых, приглашаем к нам поработать с юристами, разобраться в этом бюджете. Я напомню нашим зрителям, что сегодня у нас в гостях Андрей Ткаченко, руководитель инициативной группы э, объединения «Самопомощь» в городе Херсоне и член э, общественного совета при Херсонском городском голове. Спасибо вам за интересный рассказ. До встречи. Спасибо большое. До свидания.